наша новая участница видео, Саша. Здрасте. Короче, выключи камеру. Зачем? Короче, мы здесь у Юли вызвали домового. Прикиньте, он к нам пришел и развернул ложку. Да. Ну, короче, развернул ложку, но и забрал конфету. Но дедушка сказал Юлина, то, что это он сказал. Да, но я ему не верю, потому что он смеялся, я не поверила. Да. Хотя тем более, если бы он забрал, то мы бы видели, а я все время на его руки смотрела. И у него там не было конфет. А конфета, когда он ушел, была на столе. Так что это не он забрал. Да. И что за хрень творится у вас в доме? А мы 3 раза в моем доме вызывали Чарли и 1 раз домового. И мы еще Слендера 2 раза вызывали. Пойдем на кораблик. Пошли. О, господи, там собаки. Ты что? Кстати, со мной хомяк. Мой. Вот, да, Хома там сидит. Чупа. Да, Чупа. Чупа-чупсик. Чупакабра. Кстати, я слышала легенду о Чупакабре. Чупакабра живет в деревнях. То есть говорят, что это такой типа волка, мистическое животное. То, что там... Блин! Телефон! Сори. Вот, короче, это мистическое животное, типа такого. И, оно пожирает там всяких свиней или же... Как инопланетянин, куриц. короче. Ну, короче, типа того. Давай туда наложим. Пойдем. Ну, давай. Просто мы хомяка выгуливаем. Вот. Пошли вон туда, где нас никто не найдет, никуда не увидит. Не, давай сюда. Не. Здесь как раз много. Ну, вот именно. Я знаю, куда можно. Вон там, где дерево. Короче, еще... Надо будет еще селфи-палку покупить. Я в новой кофточке. Ну как же не показаться? Короче, ну так страшно. Мы чуть не орали. Жесть, просто. Да. Ужас. Смотрите, какой огромный автомобильчик. Давай здесь. Давай. Хотя здесь гадами воняет, давай сюда. Сейчас будем... Сама. Вот сюда, вот. Он бежит сейчас в какую-нибудь какашку. Вот сюда, вот. Шикарное место, вот прям вот здесь, смотри, сколько травы. Вот тут что-то норка даже он есть. А нет, это не норка. Так, мы сегодня будем искать моего хомячка. Вот он, туточки. Сейчас, да, стой, я сама. Мой хомяк, значит, я. Вылезай. А выпускаем мы его строго. Да, чтобы он вылез. Еще ждать, пока он вылезет оттуда. Высыпайся! Он не хочет вылезать. Вот он. Можно я возьму? Я для видео. Можно я? Вот он. Чупа. Давай сюда, давай. Вот он хорошенький. Вот он. Он такой мягкий. Жалко, что я зрителям не могу передать, какой он на ощупь вообще. Короче, подписывайтесь на Юлин канал и ставь пальчик вверх. Да. Пока. Да, и мы также, я еще буду снимать влоги. Скоро, кстати, у нас будет лето уже. Сейчас у нас апрель, конец уже апреля. Скоро будет май, и скоро у нас начнется лето. И у меня будет больше видео на моем канале. Так что заходите, подписывайтесь, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Пока!